Виборжи, ми потратили на ютуб корпорацію і нас повністю зліли. Поэтому ми починаємо виживання бомжею в Україні. Зараз ми знаходимося в Миколаївській області і фігачимо на першу роботу. Мені, як бачите, ногу повредили, гопники і я, я хожу так. за те, що він у них бутилку забрав. Я говорю, не надо было бутылку забрать, а вин. Ну, блин, ну надо было же что-то попить. Да, на всех да надо то пуска бутылка была. Ну так надо же было что-то сдавать. Погнали будем шукать что-то сдавать. Кстати, сказали, что можно сдавать его литр. Можно сдавать его литр? Да. Как Погнали шукать, его же он? Попал в Можно сдавать. Яла ловим ноги Бастик О, О, Боже мой. А, я сейчас упаду, я сейчас упаду. Ну даже же ты, бомжала. Так, все, погнали сдавать, погнали сдавать. Погнали сдавать, погнали сдавать. Тихо, стоп. Кстати, а Боже, даже... Тут Уже минута девятнадцать. i 32 гривні, погнали хліб куплять. в Київ. на як хочете, а я спать. А я пошу в мусорку. Ding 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 ding

Воду, да нет. На тебе парсить. <реш> бомжик, вставай! О, бомжи! О, моя рана билишь, бомжик. Короче, бомжики, сейчас я беру камеру и погнали. Ми зараз з моїм елітним отрядом войска йдемо збирати далі горіхи. Знімаємо ми на мою карту. На мою старий чок нагибаси. Скільки хто горіхів вже зібрав? Я один. Я один. Миша? Ну маль. Я сейчас ну, а по... Нам... Я ща приду. Ну, типа, на выпахать О, бляха, мы сны... О, о, о. Короче, нам тут оценить. Здрасте. А, да, почту. О, хорошо. Ага, ага. Хорошо. Погнали на почту. Нам бомжик э, Ребран что-то передал. Не четыре ореха. Один. Они как с детства. Наш вообще-то. <coughs> Мы все тут а друзья детства. Yeah. Так. Здравствуйте. Добрый день. Ага. Да. Посылочку от кого? Для ребра, да. Чи... Ну, что тут? Деньги, да, скики, твика. Что будем делать? Не тратить. Может, купим нормальную одежду и пойдем на, строй... на, на, на стройку, грузчиком и работать. Это одежда типа стоит денег. А у меня там денег стоит. Так що нам цей оборудовання шахтер ми можемо устроїтися, оборудовання може давай. Шахтер це очень мало Ладно, давай, да, давайте будемо доски переносити. Давайте, давайте. Да, давай. Все, погнали доски насити. Старичок це какої. Давай. Ай, да, сука, я поспілку. Ну що, пацики, готові? Да. Встать, може цей? Я-то нас устроил. Я-то нас устроил. А нам надо цель. Машину, чтобы это все провозить. Пешком можем. Все, фига, что пешком 64 Так, вроде пишите. директор даже нам дать машину. Вроде. Миша, ты занимаешься паровозком, а мы грузим. Миш, на тебя вся ответственность. На тебя мы можем заработать. И на нас мы можем заработать. Да. Только с помощью тебя мы можем столько много денег заработать. Так давай. Что, давай. Ты мужик или баба? Мужик? Бом, бомж, давай, бомж, бомж. Я вообще-то бомж Олег. Бомж Олег, давай. Мы бомжи, мы сила. Ща. Ладно, бомж Олег так. делал свои дела. Жека, иди и продайте все горихи. Хорошо. Кстати, один горик стоит 10 гривен. Давай, я буду, потому что Ах, так, что Так, вот деньги. Ну и тикток сюда. И тут. Ты так. так и снимаешься? Ну да, ты что? И это... В тебе это... карточки нет, дундук! Старый, пень! Олень! Да мне это олень <свят> передал деньги. Олень! <свят> иди, купи машину, якусь вместе с прицепом. И давай, мы будем с Навер... Можем что-то перепутать? Назвай меня Валерой Называй меня а? Валер. Валер. Да, Валер. Так, Миша! Валер. Олег, ты что делаешь? Олег! Валер Олег. Ну, ты! Олег! Олег, ты что ты делаешь? Там засыплю. Ладно, Все, понятно.

Зиночка! Зиночка! Зиночка, родненькая, даже к моя осталась. Зиночка! Ну как ты, я? Да нет. Все, Жека, погнали тащить. Тут ты велосипед? -а -а. В детстве! Офигеть! Я тогда погнал. Так, подожди, дай мне забыли. Ой, здесь ты вечно Поехал! Поехал! Она из этой девочки попыталась... О, боже! О, боже! Более! Еще немножко. Обы а так было. Ну, поднимаемся, поднимаемся. поднимаемся. Если ничего не станется и нас наовалит. Да. О, боже. Нас босс нас больше заработка а, кому не будет. Что, с груз? Нет, не груз? А какой же он запарный. Погнали дальше доски таскать. Погнали. Вернемся, когда протаскаем 100 досок. И остальные доски а, мы опять же перенесли. Да. Кстати, мы с Жакой тут новенькую одежечку купили. Да. На помойке нашли. Правда? Да. У бомжа Валеры, у, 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 бомжа Сергея купили. Да ты бомж Олег, боже. А, а он другой видел. Хорошо. Ой, Мы, бомжар, мы, мы тут беспрерывно. Два часа работаем. Больше! Больше мы целый день уже работаем. <что> а -а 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 -а! Тихо, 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 тихо. Держи меня. Тихо, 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 тихо. Тихо. тихо, тихо. тихо. Мы, мы дальше собираемся что-то купить, но еще не придумали. Ну, нам как бы надо месяц отработать, чтобы получить хотя бы 2000 в месяц. И... Это, кстати, выходит, что у нас будет 6 к... Не, чего 6? Да, 6 к будет. И... Не, подожди, чего. А тебя... нет, нет, нет. Да, будет 6 тысяч, правильно. Видишь, у меня, что математика не О, Миша, ты приехал? Как ты старишь? Назад. Да. Лебранд? Лебранд. Добрый день. Доброе. Не... Что осталось? Ага. Хорошо. Пока.